Всем привет! Сегодня очередное испытание теплообменника Компрессии Бобер. Компрессия Бобер — это первый в мире серийный теплообменник, кулер которого вращается без внешнего питания, потому что внутри у него встроены элементы пельтье, которые при нагреве вырабатывают электроэнергию. Она питает кулер. А чтобы элементы не перегрелись, у нас есть два мощных радиатора, которые охлаждают другие стороны этих элементов. Еще из новинок у нас вот такое колечко. То есть оно служит для того, чтобы собирать более широкое пламя, идущее от конфорки нового типа. Но в данном случае нам это не грозит, поскольку у нас стоит обычный редуктор, и с ним пламя и так умещается. Но тем не менее ставим это колечко и сейчас зажжем. Так. Газ пошел. Горение есть. Ставим максимум. Сейчас, секундочку, одену. Кроме того, кольцо позволяет позиционировать теплообменник четко. Видите, как и не шатая теплообменник, он уже не сдвигается, поскольку кольцо заходит внутрь корпуса теплообменника. Одеваем трубу. Ну все, процесс пошел. Баллон у нас полный, со льдом. Палатка стоит неделю уже. Никакие тесты я не проводил. Тут вот снега надуло в незакрытые двери. На улице у нас, вот вы видите, 21 пока что градус. А внутри показывает минус 15. Так, ну давайте так и оставим его. Вот там пошел у нас пар. Поначалу пар идет обратно, это видимо потому, что все промерзшее, корпус не прогрет, труба холодная. И пока вот не пошел первоначальный прогрев теплообменника, такие явления можно наблюдать. Но напомню, что у нас минус 20, и все здесь стоит уже неделю. Все насквозь промерзшее. Видите, что кулер еще не вращается. То есть элементы еще не нагрелись до нужного уровня. Давайте еще маленько подождем. Вот видно, как с неохотой пар проходит потихоньку в трубу. Пока старта нет. Оп! Заработало. Но в среднем проходит 2 минуты до начала пуска. И примерно такое же время проходит после отключения огня. То есть отключаем огонь, и через пару минут кулер уже не вращается. Но вот видите, да, что подтягивает обратно пар. Это потому, что дверь открыта. Сейчас закроем. Давайте покажу. Закрываем дверь, чтобы тяга была стабильной. Вот дверь закрыли. Теперь у нас всего один отток и всего один приток вот здесь. То есть сюда воздух холодный подтягивает. Но само собой его маленько подтягивает и в молнии. А отток уже идет через трубу. Ну все, видно, что теперь пар обратно никакой не идет.
Все, кулер уже работает, но еще не на полную. Еще не гудит. Теплый воздух уже пошел. Давайте сюда через пару часов придем и посмотрим, какая будет температура. То есть видите, минус 21,4 на улице. Я еще забыл добавить, что у нас сегодня такой нормальный еще дует ветерок. То есть минус 20 и ветерок, а не штиль. Вот и посмотрим, как у нас дела пойдут. Потому что ветер он снижает показатели тестов на 5-10 градусов. Это уже проверено. Вот у нас висит датчик термогигрометра. Извиняюсь за дикцию, у меня от мороза сводит. Губы свело и щеки. Вот час у нас прошел. Не дают нам тестировать нормально, да? Так. Вот смотрите, на полу уже видно, не видно. 6,8. Да нет, на улице вот точный показывает 21. Так и есть. Давайте мы этот уличный втащим сюда. Пусть он у нас здесь лежит. А то мы так и не узнаем точной температуры. Потому что этот на полу лежит. Так. Вот идет горячий воздух. Все, кулерок шумит. Не знаю, слышно, не слышно. Плана у нас не видно, потому что кольцо стоит. А ну вот видно отражение. Так, Алексей спрашивал, какая температура выхлопа на бобре. Можно ли взять трубу руками? То есть он, видимо, сомневается, что КПД хороший у бобра. Ну давайте проверим. Вот я рукой держу. Ну как бы сначала горячо, потом тепло уходит в руку, и то есть спокойно можно держать. То есть в принципе я могу сказать, что труба горячее, чем в компрессе Рипус. Но тем не менее, вот пожалуйста. Но вы помните, что в компрессе Рипус я трогал внутри трогал трубки в самом теплообменнике. Попробуем, давайте здесь. Тут должны быть горячее. Но вот тут они горячее, да. Вот здесь я не могу их трогать. То есть прикасаешься пальцем и сразу как бы жжет. То есть выхлоп на бобре более теплый, чем на компрессе Рипус. Но это обусловлено тем, что мы не можем поставить сюда другой кулер, поскольку питание, которое выдают элементы, оно ограничено. Поэтому КПД у бобра чуть ниже, чем у компрессе Рипус. Но для палатки, смотрите, я вот у нас еще не нагрелось, тут уже в принципе очень тепло. Но медленно поднимается температура. Давайте оставляем еще на часочек. Мне кажется, тут под потолком уже градусов, наверное, 20 с лишним. Оставляем еще на час. И потом придем. Так, я вот еще с улицы забрал тот термометр. Пусть он здесь у нас. Вот он весь уже. Пусть отогревается. Он покажет нам температуру. То есть это температура на высоте 35 сантиметров. Это будет температура на высоте сколько? Сантиметров 60, да? Чтобы было понятнее. Так, ну уже прошло 2 с лишним часа.
Что-то мороза я сильного не вижу. Как было 21, так и есть. Ну вот ветерок. То есть видно, да, что у нас не штиль. Что задувает туда-сюда, закручивает. Ну не... Ох, подуло. Давайте заглядываем, смотрим. Как у нас там бобер нагрел, не нагрел. Так, смотрим. 12,5 здесь. 13,9, ну 14 градусов на баллоне. Ну какие выводы? То есть в прошлый раз я делал тест, у нас получилась разница 39 градусов. Но была погода безветренная. Сейчас погода ветреная, получается на улице 21, а внутри 14. То есть разница 35 градусов. Вон видно, как стенка колышется. Ну то есть это то, о чем я и говорил, что ветер минимум 5 градусов снимает с палаточки. А сильный ветер, наверное, все 10 градусов.